Западная. Мы рядом с Яремчиком, Мы катались на лыжах. Одна из... Одна девушка из нашей компании сломала ногу. И мы садились на поезд. Стоянка у него две минуты. Это зима. Это, это не вокзал, это станция. Откуда будут вагоны, непонятно. И мы стоим на низком старте. Ждем поезд. Два часа ночи. Вот он приходит. И мы понимаем, что у нас вагон последний. И я эту девочку беру на плечи себе. И бегу с ней. Господин. И мы прибегаем к вагону, а дверь закрыта. Проводник спит. Два часа ночи. И я с этой, с этой девочкой у на, себя на, на, на спине. Мы стучим в дверь, потому что там уже ту-ту! Отправляемся. А, в общем, в таком мыле я, я не носился. Он все-таки открыл, я вкинул эту девочку за ней в сумки. О, господи, дальше, конечно, было еще веселее. Оказалось, что единственный вагон, который не отапливается, это тоже наш. Вау! Клево! Да, извините, пожалуйста, товарищ проводник. а у нас снег в вагоне. Чай будете? В общем, мы перешли тогда в другой вагон, но вот это село Ворохта, две минуты стоянки и... Таня с поломанной ногой у меня на спине, я запомню, наверное, на всю жизнь. Нравится то, что мы делаем? Подписывайся на наш канал, передавай нас друзьям, лайкай, шарь нас. В общем, делай с нами все, что хочешь.